Будьте здоровы! Будьте здоровы, слышим мы несколько раз на дню, но даже не задумываемся, как и почему мы чихаем. У некоторых людей чихание вызвана аллергическая реакция, которая с приходом весны особенно обостряется. Люди с частыми приступами просто более чувствительны к аллергенам. К их числу относятся пыльца растений, трава, плесень, чешуйки кожи животных, табачный дым и парфюмерные продукты. При вторжении инородных веществ у аллергиков в организме образуется гистамин, который заставляет сокращаться мышцы. У других же людей чихание вызвано холодным влажным воздухом или же вдыханием опасного газа или дыма. В любом случае наши дыхательные пути рефлекторно стараются избавиться от ненужных вещей. Также при симптоме и аллергических заболеваниях чихание появляется наряду с другими симптомами. Также чихание может начаться от быстрого изменения температуры, когда жаркого солнцепека войти в помещение с кондиционером или же с морозного дня в натопленную комнату. По американским представлениям, между людьми должна быть дистанция не менее 70 сантиметров. Даже в США в очереди люди соблюдают правила правесия, иначе это будет считаться вторжением в личное пространство. Ученые считают, что по тому, как человек чихает, можно определить, какой у него характер. Тихо и скрытно чихают педанты, которые превыше всего ставят отношения с окружающими. Они спокойны, терпеливы, всегда выслушают вас и, конечно же, даже, возможно, вам помогут. Мыслители при чихании всегда прикрывают рот рукой или платком, показывая чувство собственного достоинства. Они люди рассудительные, спокойные и всегда сначала думают, а уж потом говорят. При этом они обладают широким кругозором и имеют собственное мнение, но высказывают его крайне редко. Быстро, не сдерживая рефлекс, чихают одиночки. Они требовательны к окружающим и даже к себе. Но рассчитывают они только на себя, поэтому они хорошо руководят и не любят, когда их пытаются использовать. Как же все-таки избавиться от чиха в ненужный момент? Есть чудодейственный способ, который действительно вам поможет. Он применяется в правоохранительных органах во время засад. Когда зуд уже в носу невыносимый, вы зажимаете пальцами нос и снимает как рукой. Правда, 100%, что вы не чихнете потом, не гарантировано, так как проблема не решена, но зато отсрочена. Первое – это, конечно же, нельзя чихать во время чиха, не прикрыв нос и рот. Во время чиха разбрызгиваются тысячи микробов и даже могут быть вирусы. В итоге вы заражаете окружающих и реинфицируется сама чиха. Второе. Обычно мы все, когда чихаем, пытаемся, не пытаемся, мы всегда так делаем, прикрываем нос и рот ладонями, чтобы инфекция дальше на окружающих людей не распространялась. Но это не чудодейственный, так скажем, способ, потому что микробы попадают на наши ладони, и дальше эти микробы начинают размножаться. Третье, наверное, всем известна ситуация, когда вы находитесь на конференции или же на собрании, и здесь вдруг вам приспичило чихнуть, и вы пытаетесь чихнуть в себя. Это, я вам скажу, неверно и не физиологично, так как организм пытается избавиться от ненужного, а вы все это обратно в себя и в себя. И напоследок, если у вас не оказалось одноразового платочка, вы чихаете не в ладони, ни в коем случае. Как я вам сказал ранее, это не физиологично и неверно. Чихайте в локоть. Апщи! И готово. Так как, в общем, вы не распространяете инфекцию дальше, и руки не становятся разносчиками инфекции. И, наконец, к фразе, которая завершает чихание: «Будь здоров». Откуда она пошла, точно неизвестно. Возможно, люди так предполагают, что из человека вылетает душа. Или же люди просто больные очень сильно и часто чихают. Но по правилам этикета к чихнувшему человеку не принято привлекать внимание и что-то говорить. Кстати, в разных странах принято на чихание отвечать по-разному. На русском «будь здоров», на английском «bless you», дословно «богослови вас», в Индии считается признаком здоровья. А как вы считаете, говорить «будьте здоровы» этично в обществе?
Ответьте, пожалуйста, на нашем сайте nortv.eu и вот здесь в комментариях. Ставьте «Мне нравится», подписывайтесь на мои новые видео и будьте здоровы! Пока!